Я вам скажу так, ребята. У нас здесь в Крыму в межсезонье, конец осени, зима, весна. Самое шикарное зрелище, самое шикарное событие — это шторма. Шторма и яркие закаты. Вот яркие закаты и шторма с морозным таким, с прозрачным, с холодным воздухом — это наша национальная крымская картинная галерея. Смотрите, любуйтесь. Шикарно же. Вот как сейчас, в феврале.